Расскажите, пожалуйста, вот что происходило в течение дня в Донецке, и не только выборы, но все остальное. Добрый вечер, Савик. Ну, что сказать, с утра Донец практически вымер. В городе практически не было людей. Почему? Ну, наверное, по разным причинам. Кто-то не пошел, как говорили нам сегодня, потому что уже ходил на референдум 11 мая. Кто-то не пошел, потому что боялся, но было также много людей, которые пытались найти свои избирательные участки, пытались найти, где же можно проголосовать, но проголосовать было невозможно, потому что все участки в Донецке были закрыты. Сегодня с утра э, члены одной из избирательных комиссий в центре города решились таки открыть свой участок, но буквально через 10 минут заехали несколько человек с автоматами, и ну буквально покрашили все на этом участке, побили всю технику, поломали все вокруг. Что характерно, дежурили на этом участке всего два милиционера. И один из них была 20-летняя 20 девушка-милиционер. То есть охраны никакой не было, и, насколько я знаю, и даже бюллетени в Донецк не завозились. А в целом по области не проголосовали, естественно, такие проблемные города, как Славянск, Краматорск, Константиновка, Артемовск, Горловка. Но выборы прошли в Александровке, в Доброполье, в Волновахе, в Старобешево, а также в соответствующих районах, в Красноармейске, в Мариуполе, в Родинском. По поводу явки, вот на 15 часов у меня есть информация, что проголосовало больше 74 тысяч человек. Это примерно 13% от общего количества избирателей, которые зарегистрированы вот на этих участках, которые должны были голосовать и которые голосовали. В Донецке сегодня также прошел такой мощный митинг про российских, скажем так, сторонников где-то в полдень около двух тысяч человек собрались на площади Ленина. На большом экране было сообщение, что митинг посвящен погибшим бойцам батальона «Восток», которые погибли в ходе антитеррористической операции. Что характерно, здание, на котором был размещен большой экран, еще совсем недавно был центром очень таких серьезных, важных событий. ДНРцы Донецкие пытались установить там флаг своей республики, снять флаг Украины. Это у них не получилось, но сегодня, я так понимаю, им получилось уже включить экран, который находится на этом здании, и снять флаг Украины. И митинг был конечно, ну, я вам как вам сказать, довольно странное ощущение э -э, страшновато, было потому что въехали на площадь несколько грузовиков с бойцами этого батальона восток, все вооруженные э -э, и устроили э -э, салют из автоматов прямо в центре города э -э, в память о своих погибших товарищах в ходе антитеррористической операции. Ну, хорошо, хоть, как сказали некоторые люди, но площади, хорошо, хоть стреляли только из автоматов, а не из гранатометов. А потом уехали под марш прощения славянки. Часть участников этого митинга потом пошли в резиденцию Рената Ахметова. По пути встречали вооруженные товарищи из организации «Оплот». Они пытались их не пустить, но в конце концов они подошли к резиденции Ахметова. Их представители общались с охраной Рената Ахметова. Как потом сказали, что это сказал Александр Бородай, лидер самопровозглашенной Донецкой Народной Республики, с людьми из ближайшего окружения Ахметова удалось достичь определенных договоренностей, и что Ахмета является патриотом Донецкой области. Ну и потом, собственно, все разошлись, а плотовцы остались, как они сказали, охранять резиденцию Рената Ахметова. Вот такой день Савик, что еще хотите спросить? Есть ли вопрос? Я хочу спросить про батальон «Восток». Это вообще кто? Батальон «Восток» — это вооруженное подразделение, которым руководит Александр Ходоковский. Кстати, бывший руководитель подразделения «Альфа» из БУ Донецкой области. Вы знаете, так что смешалось сейчас в Донецкой области и Восток, и Азов, и Днепр. Вот, кстати, в Красноармейском районе, например, сегодня выборы охраняли бойцы подразделения Днепр. А вот Альон Восток, вот он выступает, я так понимаю, с пророссийскими позициями, во всяком случае, георгийские ленточки у бойцов ресурсов.